Вопрос социально-юридического характера, больше даже человеческого, то есть куда обращаться воинам-добровольцам, которые не попадают под юрисдикцию военных или под юрисдикцию по линии милиции или МВД. Ну, вроде бы батальон Донбасс сейчас входит уже в состав Нацгвардии, вот, а именно сейчас воинская часть 3027, в которой э, один из воинов примеров, который я привожу сейчас, служит в батальоне «Донбасс». А другой – это уже погибший боец и ушел. По первому погибшему – это Олег Бурлака, вот, наш герой и защитник, которого похоронили здесь, еще не у нас. Семью он свою перевез из Донецка, он сам житель Донецка, перевез сюда в Чернигов. Сейчас семья находится здесь. Единственное, что квартиру им, друзья какие-то знакомые, которые находятся в Канаде, оплатили на какой-то период. Но ну, коммунальные, вы знаете, сейчас повышаются. Соответственно, э -э -э семья уже начинает беспокоиться. То есть как жена уже погибшая устроилась, она работает в там, социальной сфере но зарплата небольшая, госслужащего, дочку младшую пять с половиной лет они отдали в садик, она ходит у нас в Чернигове. Старший сын учится сейчас в Днепропетровске, сын учится в академии, старший сын, ему уже 18 лет, он уже совершеннолетний, учится в академии МВД в Днепропетровске. Но вот сейчас стоит вопрос тоже, опять-таки, так как он уже старший в семье, то есть должен как мужчина занять даже. Хотят семья хочет, чтобы он был чуть-чуть поближе. И вопрос тоже становится о его переводе, хотя бы в, Ки... в Киеве тоже есть академия, он на юриста или оперуполномоченного учится. Вот. Ну, пока там тоже так сказали его преподаватели тоже, что чуть-чуть позже это рассмотрится. Чтобы не было так, что потом чуть позже оно оттянется. А почему, о чем ты думал раньше? То есть, вот сейчас мы за него переживаем, чтобы его тоже перевели куда-то ближе. Что? Вопрос самое главное. Что делать семье, если она работает с 8 до 5 вечера? Вот. Как ей вот обращаться? Когда ей бегать? То есть ей нужно писать заявление, собирать вот эти документы о погибшем мужа, отправлять, следить о, тем, о том, что вы, вышел ли там приказ или не вышел, а его отчисление. Оказывается, до сих пор, вот мы звонили в пятницу перед выходными, приказа, а уже практически месяц закончился, приказа об отчислении погибшего нет и счастья. А, соответственно, если нет приказа об отчислении счастья, он что? Он на довольстве стоит. Но на самом деле еще то, что касается единоразовой помощи для семьи, ничего как бы не, не сдвинулось и не происходит. То есть нужно месяц, два или полгода, сколько это. То есть ничего не сообщают и не говорят. Документы мы по электронной почте все выслали. Единственное, не выслали еще оригиналы, потому что там решается вопрос с открытием счета, где, в каком, потому что в заявлении нужно указать, какой счет. Хотя запад вот, они уже послали на то, чтобы хотя бы дали ответ, есть ли приказ об отчислении его из части, исключение из списка, то есть части, и э, приказ о том, что он является, нет на руках еще, участвовал в АТО. То есть вот этих еще документов, контракт на руках есть, привезли. Так что вот это вот самый сложный вопрос. Ну и второй, касаемо э, тоже сейчас воина, который в батальоне Донбасс участвует, это Сокоринский Игорь. Вот. Он э, в мирной жизни пасечник, у него своя пасека, и вот он в аренду там с ним э, откуда он? земельный участок, ой, из Чернигов. ну, сам он Черневский. Mm -hmm. Единственное, где пасека вот находится, где-то в, в пределах Черневской области, либо пригороде, либо где земля, на которой вот пасека находится, она в аренде. И что ему? То есть он нас сейчас защищает. А ему нужно продолжать платить аренду земли, и, то есть, вроде бы разобрались, там есть какие-то льготы, но нужно, оказывается, писать заявление. И понимаете, как нашим защитникам нет, вот когда у них возникают такие вопросы, нет хорошей квалифицированной юридической помощи. Вот, что, в принципе, должно делать государство? Вот. Если есть, конечно, и волонтеры, вот, то что они готовы помогать сейчас. Каждый в победу сейчас в нашу совместную должен внести свой определенный вклад. Кто-то делает юридически, кто-то как медик, кто-то курсы какие-то проводит бесплатные, кто-то приносит вещи, кто-то деньгами помогает. Я думаю, ну и так мы глядишь и победим. Все.